Как вы там истории по вашему искусству? Ну, по 21. Статье. Ну, по 21, по 352. 312, мы мы это оценки делают. По оценочной стоимости, да. По рыночной стоимости, да, происходит предъявительный чудес. Либо подавать здесь в суд, ну, мы подумаем над этим вопросом, как бы его обосновать по обязанию собственника, а внести соответствующий реестр по прекращению права собственности в связи с тем, что он уничтожен. То есть, ну, по-моему, как это? Это вы о доме Русова? Да. да. Как это касается э, объекта, который не является памятной? Это касается Люба, то что, то, что право собственности прекращается в случае уничтожения и Должны были предоставить, отработать с вами график работ первоочередных, которые нужны были для предотвращения комбинации памятников. Что сделали? Ничего. Никаких данных они нам не предоставили, несмотря на то, что мы им звонили, напоминали об их протоколе обязательства, которые были озвучены в кабинете у мэра. У нас в санте, в санте. У нас Параллельно с нами на объекте работали представители Киевского института и проекта реставрации. Да. В прошлую субботу, не в эту, которая была, а прошлую субботу мы с ними встречались. А, ну, так получилось, что один на объект, целисты разные. И когда учитывая, что это все-таки присоединился к ней реставрации, не, у нас, в общем-то, одинаковое мнение абсолютно совпало. То есть у те выводы, я правда их заключения не видел, может быть, оно уже есть где-то. Выводы наши совпали о том, что восстановить это все можно, ну, те участки, которые в плохом состоянии, естественно. Ну, я повторяться не буду здесь понять. И все. все. Заключения я пока не знаю, где Они должны были передать этому заказчикам. А ЖСК, как правильно называется? Mm -hmm. ЖКС. ЖКС Ренессанс. Нет. Ж... Это жилищное управление. ЖЖ ж... Ренессанс, ж... Ж... Ренессанс. Ренессанс не никто. Он никто. Не У -у -у -у. Уже мне пришел ответ с Киева, что не они являются исполнителями услуг, а ЖКС портофранковский. У меня есть ответ, что ж... Ренессанс никто. Почему мы не спрашиваем? Давайте вы либо сюда если проводите совещание, с тобой. либо посидите, пожалуйста. Ну посидите. Хорошо. хорошо. Так все таки. Я не, не сам. Скажите, что вами делается для того, чтобы э, обеспечить сохранное здание? Или это уже не ваше здание, вы никакого отношения не имеете? Ну, э, так как э, садовая 21, мы там действительно еще ничего не проводим, и поэтому мы только проводим сборка при новой территории. А при 23? Для гражданства тоже как статус Саваринова, вот, но там мы его обслуживаем. Каким образом? И придумывая уборка, придумывая территорию, обслуживание и, самих коммуникаций. А почему не выполняется ремонт круга? Не перекрывается. Сейчас зима, не закрывается ход в зале. По 23 номер, там кровь в порядке. Два слова. Да, пожалуйста. 23 номер. Это дом Либмана. А приходят люди а, того человека, который сейчас объявил себя а, начальником а, кандемиума, Андрей Мер, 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 Мерзавкин какой-то. Вот. Так его брат лично разрушал крышу на доме Либмана. Люди из дома Либмана починили, потом пришли с ЖКС, дворники или кто они там, и следом забрали. Мы за этот год три раза помогаем дому Либмана закрывать свою крышу. То есть вот этот человек конкретно способствует разрушению наших домов. Понятно, я вас услышал. Скажите, у нас здесь присутствует департамент мискового господарства. Вы изучали письмо в части возможности выступить с заказчиком? по дому 23 по улице Это там, где это не памятник. Ну, я понял. Я так понимаю, что к нам это еще не, дошло, потому что Виталий Павлович, если не позавчера только у них было, то в департаменте еще пока его нет. Мы изучим, смотрим возможность эту, конечно. По ЖЭО «Ренессанс» мы дополнительно еще два там указания вручить предписание собственных квартир, чтобы они содержались свои жилые помещения в ближайшем техническом и санитарном состоянии. Эти предписания были вручены, начальник директором жилой инстанции. дал срок до 14 декабря собственникам. Далее, но ну, это можно, может быть, с юридическим департаментом потом письма напишем. Каким-то образом, может быть, возможно, еще судебные иски собственникам квартиры. Да. Формально. в сторону, письмо дойдет не дойдет, если необходимо, возьмите его. Это письмо и необходимо по результатам. Андрей и Борис Николаевич, да. мне необходимо э, результаты независимых экспертиз, которые одобрила ПУКР-проект на раз Необходимо департамент городского хозяйства департаментом пошаговый комплекс мер для реагирования к той эксплуатирующей организации, которая ненадлежащим образом исполняет свои обязательства. И от департамента, что мы можем, опять-таки, пошаговый план, чтобы разобраться с так называемой недвижимостью, которая существует или не существует. С анализом в том числе э, стоимости, потому что сегодня э, все должны понимать, здесь присутствующие, что это деньги городского бюджета, и мы должны тратить взвешенно. Есть у нас и юридические процедуры, и, Борис Николаевич, вы совместно с управлением городского хозяйства, кто э, на памятных заказчик, это вы, управление городского хозяйства, заказчик, просто на новом фонде, необходимо разработать вместе с управлением защиты памятников под их накладом комплекс первоочередных противоаварийных, не первоочередных, а навеклад, да, называется, для того, чтобы зафиксировать памятник, чтобы предупредить его дальнейшие обрушения. То бишь, Первая В первую очередь не консервация, в первую очередь это не ветклад, противоаварийный, чтобы не произошло вообще обрушение. У вас, да, у вас жилой фонд, а у вас память. Каждый за себя отвечает. Предусмотрите соответствующие элементы предикульного планирования. Уже заказали на следующий год. хорошо. У кого ко мне такие вопросы? Германии закрыты, проникают. А Отметьте это как в поручение в протоколе и сделайте это обязательно. Наша конечная цель это спасение памятника, не допустить его обрушения и дальнейшее потом восстановление. Да. Объект для Одессы знаковый, для Одесситов знаковый, мы будем действовать. Все вместе. В этом направлении. Да, вы хотели сказать. Я тоже поклонник архитектуры. Я проживаю в доме 44 У нас э, во дворе дома, как раз посередине дома, э, стоял дом, в котором жил Бунин. И он считал стоял в дом, в лиге отдельно стоящий во дворе дома, в котором жил Бунин. И этот и дом был памятником архитектуры. Еще Бутылан обещал, э, значит, он как-то стал полуаваримым, отелили 600, обещали его восстановить и сделать там музей. В 2006 году его подожгли наполовину разрушили, и вот в центре двора стоит разрушенный дом, не огражденный. него мы ходим. И э, вокруг него свалка. Пишем, пишем, во все инстанции. Вот он, вот он, Стояновский. Он дает ответы. Этот ответ прозвучал в программе «Мой дом Одесса», Что есть три хозяина у этого дома. Как его выкупили? Я не понимаю. Разрушенный дом. А до этого он был памятник архитектуры. Что есть три хозяина... И они их, этих изоевов, не могут найти, и поэтому они ничего не могут сделать, и содержание притомовой территории входит в обязанности этих изоевов. Две минуты от Ильбасовской. Что я вас прошу? Давайте решим вопрос на этом уровне. Нет, меня уже киевляне к быстро записали там будет акция протеста. Во двор войти невозможно, в центре двора полуразрушенный двор и вот такая вот свалка. Он пишет, что дом находится в нормальном санитарно-техническом состоянии. Кроме того, он допустил стройку, он руководил. Рядом с моим домом был одноэтажный флигель, и над ним заходил трубопровод в мою квартиру. Он руководил стройкой, они незаконно подняли дом, все перестроили, и мой за штукатурой мой трубопровод он оказался в квартире этих жильцов. Этой зимой он размерзся, меня они не допустили, и я пустила трубопровод по открытой лестнице, я сама инженер-строитель, в нарушении СНИПа и санитарных норм. Он пишет везде, что доступ имеется и все хорошо. Значит, я еду в Киев. И не так просто. Там будет действительно телевидение. Или назначите мне, я прошусь на прием к Орловскому, отсылают ему, он мне пишет вот эти отписки, Супер. вот этот стоянок. Вот. Или меня записывают на прием, и мы решаем этот вопрос насчет аварийного, вот этого разрушенного дома и моего, это самое, трубопровода. У меня воды практически так. в квартире нет, потому что он идет по открытой Хорошо. <клышко> Или я еду в Киев, и там будет серьезная акция да, да, а, а, да, Две секунды, пожалуйста. пожалуйста Уважаемые собрания, мы э, здесь написали обращение, сейчас мы его и зарегистрирую две минуты, пожалуйста, потерпите, я зачитаю. Мы, граждане Одессы, требуем организовать выездное совещание по Дому Русова с обязательным присутствием представителей громады города Одесса и списка ниже подписавшихся, а не громадных, пожалуйста, и также представителей областного управления охраны памятников архитектуры и культурного наследия. Пункт второй. Инициировать выездную комиссию Министерства культуры. Для дачи экспертные оценки состояния дома Русова, дома Либмана, Преображенская 23, дома Княгини Гагарина, Преображенская 21, дома по улице Пастера, 64. Инициировать возврат дома Княгини Гагарина, Преображенская 21 в реестр объектов, архитектурных памятников, незаконно изъятых оттуда, якобы потерявший аутентичность. Документы из Госархива были предоставлены в Управлении охраны памятников гражданами э, Одессы, в августе 2014 года господину Шилюгину Шелюгину, инициировать четвертый пункт возврат дома по улице Пастера 44 э, в единый реестр охраны памятников и обязать э, собрать э, управление городской архитектуры документы для этих целей. Пожалуйста, это обращение. Мы даем вам в сроку 10 дней. И вот эти вот размазякивания не будут продолжаться, пока вот эти не будут заходить в дом. У меня фотографии нашего дома, которые грабят его люди. Инкор-групповские, торпановские, бандиты, которые хотят выжить нас из дома. Десять дней даем вам срока. Соберу всю Одессу и придем лично к вам, жизнедеятельству мужчину, в этом здании. А я вам передам привет из Киева. Там уже у меня родственники на телевидении

Цель у нас с вами одна. Давайте ее рассказать не... О, нет. А не, важно. Важно. не надо рассказывать сказки. Я не я надо. Не тихо, тихо. По очереди. Не надо рассказывать нам сказки. У нас не одна цель. У вас цель оттянуть и дождаться следующих выборов. А у нас цель не дать заходить в наши квартиры. Ну, пожалуйста, Пожалуйста, Всем спасибо. Можно еще один вопрос, пожалуйста? Один вопрос. Если у нас с вами одна цель, то ну, почему можно, мы... Одну минуточку. Послушайте минуточку. Если у нас одна цель, почему мы там в коридоре, а вы здесь? Почему мы перелазим через турникет? Почему нас не пускают? У нас здесь открытое заседание, общественность может... Здесь не было открытого заседания, здесь было а Собрание. То, что вы проявляете неуважение здесь собравшимся Кому? сюда, провалили. Я как житель Одессы проявил неуважение? Абсолютно. А Почему вы считаете, Потому что это Потому что вы могли бы немножечко так. для начала... Заявить о том, что вы сюда собираетесь. Я уже не открытое заседание. А почему а просто за заседания? Если активность хочет участвовать, есть нормальный порядок. Вы пишете заявление, есть. и вы, пожалуйста, можете здесь по присутствовать, а не вкладываться на заседание, только потому что вам не захотелось сегодня. Всем спасибо. Так, кто желает расписаться под моим... Мы приглашаем комиссию Министерства культуры, чтобы вы следили за нашими архитектурными знаниями и сохраняли одетские художественные знания в Киеве. Где написано? Покажите вам, законодательство, статью, где мне запрещено присутствовать на этих совещаниях. Тем более жителей этого дома. Ну вот где написано? Суньте мне это под раз в лицо. Я вот, и все. И проблемы закончены. И я буду знать, что я законопослушная. С кем вы? С кем вы А мы приглашаем. Комиссия Министерства тоже снули, потому что здесь есть недоверие